Удары вглубь нашей территории. Давайте вот прекратим говорить о том, что в результате падения обломков беспилотников что-то где-то взрывается. Ну, давайте говорить правду. Давайте говорить правду. Но, когда мы говорим правду, давайте не будем идиотами. И когда разные граждане выкладывают видео по результатам попадания беспилотников, а когда ряд других абсолютных идиотов, начинают говорить, лучше это выложим мы, чем вражеские сайты, у меня вопрос. А у вражеских сайтов откуда видео? Если это видео им не поставили их, диверсионно разведные группы, работающие на нашей территории, которые знают, что в 5 утра надо вести стрим именно с этой точки, наблюдая именно вот эту точку в пространстве, то откуда они это получат? От наших которые нарушают все базовые законные нормы и правила существующей воюющей стране не снимают и не выкладывают. Я просто хочу понять, вот сколько мы будем это все терпеть, когда у нас наконец появится военная цензура? Когда у нас наконец будут давать срок тем людям, которые вот выложили и тем самым докладывают той стороне об эффективности либо неэффективности и корректирует де факто то что происходит. Кстати, ряд э, так называемых патриотических телеграм-каналов де факто обслуживает интересы врага в информационной войне. И с ними надо разбираться жесточайшим образом, несмотря на их любовь к цитированию Сундзы, Клаузвица или Микеланджело, хотя, как выясняется, эти труды они читали плохо и так их и не поняли. Поэтому ко всем этим воровкам на доверие народных денег надо относиться очень и очень жестко. Этим должно заниматься соответствующее ведомство в структуре военной контрразведки и Федеральной службы безопасности. Мы же понимаем, сколько ДРГ действует на территории Российской Федерации. А как мы собираемся с ними бороться? Как? Участковых? У МВД недостаточно денег. И недостаточно участковых, которые могли бы наблюдать каждый участок. И, конечно. Как? ФСБ? А мы дали Федеральной службе безопасности все необходимые силы и средства для того, чтобы покрыть всю территорию Российской Федерации. Росгвардия? А у Росгвардии до сих пор нет разрешения на ведение оперативно-рыскной деятельности. Как они могут тогда решать эти задачи? Кто будет этим заниматься? Обустройство границы? У нас сколько тысяч километров границ с недружественными странами? А у нас существует не погранслужба, а погранвойска. А у нас существует, как для этого требуется, в той же Курской, Белгородской, Брянской губернии. Войска, ну, реально, которые могли бы прикрыть эту границу в нужном количестве. Не те, которые сейчас ведут боевые действия. Понятно. Не, вам так, конечно, да. А у нас они есть или нет? Когда мы говорим о том, что сейчас пытаются носить удары по нашим складам и арсеналам, Хорошо, ясно всем. Да, необходимо рассредоточить, необходимо закрыть. А мы можем сейчас выделить, и с какой скоростью, и кто должен выделить силы и средства для того, чтобы построить защищенные сооружения, разнесенные по всей территории, чтобы изменить логистику. Пардуя керованными авиабомбами, теми, что и на Запорожье прилетали, не кажучи про Харьковщину, та Сумщину, еще и властную Курскую область, частину которой контролируют Збройные силы Украины, и, власне, минулої доби вони завдали як мінімум 16 авіаційних ударів. Про це йдеться в останньому о... Чи як кажуть військові, давайте краще крайньому зведенні генерального штабу. Ну тобто, зведенні, навіть напевно не крайньому, а тому, що було вчора надвечір, де вони публікують на своїх ресурсах зведення про бойові дії. Власне від початку доби було зафіксовано. Нагадаємо, те, що щойно говорив, 16 авіаударів, під час яких росіяни скинули 27 бомб такого типу. Операція в Курській області триває, написали в Генштабі. Авіація ворога продовжує завдавати ударів керованими авіабомбами по своїй же території. Пишуть наші захисники. Нікого не шкода, коли цареві треба безкінечна влада жити і тішитися своєю, так би мовити, собірательством земель зімель руських, як вони люблять говорити. Рашисти, то не шкода ні своїх. Звісно ж, не шкода. Українців цього ніколи не було. Але як виявилося, свого також не шкода, їх можна бомбардувати, причому цивільних в тому числі, адже все можна списати на Україну, а там теж ніде все це повірять. Ну, а далі, власне, змушений буду зацитувати один рашистський ресурс, принаймні, де знаходив цю новину, але багато ресурсів це повідомляли. Зокрема, станом на власне вже сьогодні це було вночі. Поширила таку інформацію. Предварительно дві ракети Storm Shadow збита на підльоті Кам'янську-Шахтінському, зокрема, на одному з ростовських телеграм-каналів. Я це прочитав. Посилаються, що сообщають моніторингові канали. Далі. Пишуть, кораблей, способних на пуст даної ракети України ні, подлодок теж. Самольоти, ну, тут один із них, не буду вже дослівно цитувати, може нести шторм. Вопрос, чому до сих пор живі стаціонарні аеродроми України? Ну, тобто вже не буду добирати синонімів, підставте собі, який вам подобається. Самі напали, самі почали атакувати цивільну інфраструктуру, потім Україна огризається, бо мова йде про знищення країни. Населення вони кажуть: ух ти, які злочинці, треба знищити ще більше всього, що є ось такі противники проти України. Чергове нагадування, що треба передати певну суму коштів, яка вам зручна на потреби Сил оборони України, і робити це регулярно. Це важливо українці для українців, найперше. бо Далі моя улюблена фраза можете вимикати звук, бо наші західні партнери ніколи не нададуть нам своєчасної допомоги. Буде щось, щоб рахувалося, що допомога в принципі стоїть. найперше українці для українців, давайте не забувати.